Ну вы же согласны вообще с тем, что Россия убивает наших граждан? Алло, за мной пришли. <сих> охранник, охранник, который тебя толкал. <сих> да, да. А что, Кейрус уже там возле тебя? Э, а, не. Ага, ага. Э, теневой. <сих> Ну, хочет снять флаг, я говорю, зачем оно надо становиться звездой Ютуба, как бы, в принципе, перепост. Мы на крыше российского здания в Киеве, которое строят учредители РАО «Газпром». Повесили флаг, с российской со свастикой, чтобы было понятно, что расизм это фашизм. И что тут не не рады, не рады таким таким бизнесом в Киеве не рады. Вичи Киев, Юстрим. Вичи Киев, ком ей. Вот, водрузили флаг на здание украинского, украинское здание в центре Киева, которое незаконно. Есть припасы ведь Державной архитектурной будивальной комиссии. В Гугле, если написать вичи Киев, на любом языке, хоть на китайском сразу. Да, да, дом, который должен был быть четырехэтажный, уже говорят поднимайся на восемнадцатый, то есть плюс крыша, то есть общая этажность около двадцати этажей. Значит, вот фашистская свастика на российском флаге мы повесили. Ну нормально. Сейчас этот дом порвет YouTube напротив будет. Вот немецкий крест на российском флаге в центре Киева. О, какой закат, этот рассвет солнца. Как бы охранник, ну нормально, вроде бы ждет наряд милиции, да? Ну надо же оформить все как положено, правильно? Ну. Ну то есть не, не будем тогда веждок трогать до прихода милиции. Милиция не приедет. Другие люди приедут. Ничего себе. Другие люди приедут. Угрожают. Так что. Так что если что, не поминайте лихом.